первых, которые увидели вас после победы. Ну, в старые добрые времена вы помните, были говорили, что спорт и политика не совместимы. Сейчас время поменялось. И вот вы спортсмен. Вы на риф, проводите уничтоженные бои, и политика. Где уничтожение? Это первое. Если вы. А второй, вы уже не первый раз к нам приезжаете в Херсон. Я, если не ошибаюсь, в памяти где-то в 90-х годах вы у нас были. Хотелось бы тоже вспомнить, что изменилось и говорить, что в то время вспомнить, пожалуйста. Я в Херсоне был, я сотру вопрос отвечу. В Херсоне бывал много раз. Более того, даже в Херсоне проходил Кубок Украины в 90-е годы по боксу, так что я принимал участие в Кубке Украины и стал обладателем кубка. Так что э, в Херсоне я не, в, э, не впервые. Э, Херсон я знаю. В Херсоне живут мои старые э, друзья, коллеги. Кстати, они э, присутствуют уже здесь, э, уже перестав активно боксировать, тренировать детей э, и отдают свое дело. Э, ну, я думаю, что воспитание подрастающего поколения ⁇ это очень важно. Я с огромным удовольствием проезжаю в Херсон, и Херсон имеет уникальное, на мой взгляд, украинское географическое положение. Если бы, о чем я жалею всегда и вспоминаю, если бы в Херсоне, близость двух морей те уникальные э, климатические условия, то положение можно было бы э, реализовать полностью, построить инфраструктуру, то я думаю, что э, одна из самых прибыльных отраслей, туризм э, массово бы развивался э, и в Херсоне, и в области. Я думаю, что это вопрос времени, и это одна из задач, которую ставим мы также перед собой. И Первый вопрос, э, то, что касается политики и спорта. Задают вопрос э, Виталий Кличко, спортсмен, занимаетесь спортом. Э, многим может быть выгодно э, видеть Виталия Кличко где-то там за рубежом. Вы знаете, вот, интересная какая вещь. Любят и уважают все. И до того момента любили и уважали, пока не пошел в политику. Не потому, что политика плохая, да потому, что э, ну, скелетов в шкафу нет. Раз. Во-вторых, мы за четкие принципы, за те изменения, и если многих политиков стараются использовать как кукол на ниточках, за каждую ниточку можно подергать, то в данном случае... Я иду в политику не за славой и не за деньгами. Да, можно было бы жить и наблюдать за процессами, происходящими со стороны. Я знаю в Украине колоссальный потенциал. И не собираюсь со стороны ждать, когда этот потенциал будет развиваться. Может быть, будет, может, нет. Есть несколько, много методов изменять. Можно выходить на улицу с, с плакатами, э, демонстрировать, призывать. Можно приходить к чиновникам, стучать к ним в двери. И, как правило, эти двери вряд ли открываются. Э, даже если открываются, то... Вам улыбаются, какие-то вещи рассказывают, в лучшем случае, но все все остается на местах своих. А можно прийти в политику и изнутри изменить очень многое поменять. Со стороны может я ни в коем случае не хочу наблюдать пассивно за теми процессами, а знаю, что находясь в политике можно изменить активно принимая участие очень много и а менять нужно действительно огромное количество вещей, если мы хотим жить в цивилизованном государстве. И у нас есть все шансы и возможности наши планы реализовать. Виталий, скажите, пожалуйста, каким образом ваша политическая сила может и будет контролировать честность этих выборов? И второй вопрос. Вот у вас в программе написано, что для каждого региона должна быть своя программа реформы. Вы части уже сказали, в чем преимущество суперсрочного. Ну, конкретно, можно, если у вас программа для суперсрочного? Спасибо я начну и переадресую. Дело в том, что каждый регион имеет свою специфику. У нас есть общая программа, всеукраинская, все ключевые вещи, которые необходимы для Украины, ключевые вещи, которые нам необходимо поменять. Но на местных выборах есть местная проблематика. Проблематика, которая отражает проблемы того или иного региона особо. В принципе, с проблемами, проблемы регионов, они в общем схожи. Но есть специфика каждого из регионов. И в этом, в этом ключе у Херсонщины точно так же есть своя специфика, которую мы предлагаем изменить. Та программа, с которой мы приходим в Херсон и говорим, что мы, изменив какие то пункты, мы идем во власть поменять и сделать акцент на, те, на на тех проблемах, которые мы собираемся решить. Я хотел бы, чтобы Вячеслав Геннадьевич сейчас обзвучил ключевые пункты и основную программу, а я могу дополнить его выступление. Контроля, знаете что, контроля за честность нам необходим за честностью выборов. Еще раз повторите вопрос. Ну, то, что касается нашей политической силы, мы э, на своем примере показываем честность и э, действуем в, в, четко в рамках украинского законодательства. Это во-первых. А во-вторых, выступая и журналисты активно э, принимая участие, могут изменить точно так же очень много. Не нужно думать и перекладывать там проблемы, что кто-то это может сделать. От каждого из нас зависит очень много. Не нужно себя ни в коем случае, свою роль преуменьшать. Вячеслав Геннадьевич. Коротко по поводу контроля за честностью практически. Ой, если ему клюют, боится публичный институт, ваша помощь. При необходимости мы будем обращаться к вам. Что касается программы конкретно нашей христианской организации, разработанная на основе программы партии нами вот такая, так и называется программа христианской областной организации, условно мы ее называем программа, в какой-то степени смогу ответить более подробно вот на вопрос Программы Херсонской областной организации. Или в любое время обращайтесь, подходите к нам, из политики захотелось от спарринг поединок, и на своего брата Как мы уже говорили, мы надеемся, что и очень не то, что надеемся, мы призываем к тому, чтобы эта борьба была честная и по правилам. Кого бы я хотел, они... все политики уже... Все политики, украинские политики являются оппонентами и борьба идет с каждым из них. Действия, которые происходят, все политические движения, которые происходят на Украине. Он пережил это очень много. Своей благотворительной действием, своими меценатскими вещами, которые мы реализовываем. И вот буквально через несколько недель будет проходить благотворительный аукцион, средства от которого будут получены направлены самому дорогому, то, что у нас есть детям, которым э, нужна помощь. Э, в этом аукционе будут принимать э, многие звезды мировые нему, с просьбой для помощи. Если это будет тем более касаться тех э, политических планов, о которых я сегодня говорил.